Привет, меня зовут Саша Акимов, и сегодня у меня для вас подоспел как раз таки долгожданный, всеми ожидаемый обзор на классный компакт Ricoh GR3X. Ну, думаю, ни для кого не секрет, что я обожаю вот эти очень классные, маленькие, карманные, суперкомпактные камеры от Ricoh с фиксированным объективом в эквиваленте 28 мм. Пробовал я их практически все, ну, разве что на пленочный только Ricoh GR, там, самый ранний я не снимал, конечно же, ну, к большому моему, на самом деле, сожалению, ну, их не найти сейчас не убитых, или они за какой-то совершенно сумасшедший прайс продаются, которые более-менее в целости и сохранности. У большинства из них, в общем, все равно там шлейфы ЖК-экранчика мертвые или какие-то проблемы с раскладывающимся этим объективчиком. В общем, это слишком сложная какая-то херня, поэтому все, давайте забудем про пленку и не будем уже ее тормошить могилку. А так, обзоры у меня практически на все версии GR есть, которые в цифровую эру уже выходили, в том числе и на GR Digital 4, к примеру, который с матрицей еще 1 на 1.7 на 10 мегапикселов с CCD-шкой. Он довольно клевый, даже по сегодняшним меркам, на самом деле. Хотя, конечно, да, камера устарела, но там много есть фишек, которых, например, нету у последующих камер с более крупной матрицей, с APS-C форматом уже. Ну и, само собой, на канале есть обзоры вполне себе полноценные, и камерами этими достаточно долго пользовался, с хорошим, так сказать, опытом их использования. Эти обзоры делались, я там делюсь своими впечатлениями максимально подробно. На GR2 обзор есть, и на GR3, конечно же, есть обзор. Третий GR в 2018 году, когда выходил, я его приобрел, как только появилась вообще возможность сделать предзаказ на эту камеру. То есть я прям предзаказывал его, и потом в первый же день, как только он появился на Руси, побежал, получил радостно и купил еще там дополнительно аккумуляторов, потому что я уже был наслышан от западных разных обзорщиков, что батареечка довольно дохленькая, там, благо я просто закупился олимпусовскими батарейками для ТГ-серии. Они, в общем-то, идентичны, и на тот момент они просто были дешевле. Сейчас, мне кажется, ситуация обратная, наверное. Но потом у меня нужда появилась, немножко судьбинушка меня там подприжала, понадобились, в общем, срочно бабки, поэтому я был вынужден, к сожалению, примерно там через год использования продать GR3, к большому моему просто сожалению, к большой моей печали, и без этой камеры я прям сильно страдал. И, конечно же, за годы фотографирования я попробовал разные и суррогаты, и клоны, и закосы под Ricoh GR. Ну, это были, к примеру, X70 какой-нибудь, XF10, там Nikon Coolpix A. Вообще на канале у меня есть отдельное видео, где я как раз-таки сравниваю и некий рейтинг их составляю, вот этих вот всех камер с фиксированным объективом 28 мм, ну, за исключением, конечно же, Leica Q, потому что все-таки это уже полный кадр, я там только про APS-C-шки разговариваю. Конечно же, я также экспериментировал с разными компактными тушками, или на микре, или на формате APS-C какими-то, то есть там можно Sony Nex, например, какой-то взять, или Samsung NX какой-нибудь старый, небольшой взять, и к нему прицепить объективчик-блинчик, который будет, в общем, тоже достаточно компактный, который с похожим фокусным расстоянием, что у Samsung, что у Sony просто был объектив 20 мм f2.8, ну там получается не 28, а 30 мм в эквиваленте, что не так уж на самом деле и важно, не так уж значительно, но все равно это совсем не то, это не та философия, это вот, вообще не близко и по эргономике, и по ощущениям к Ricoh GR. Ну и на этой почве, кстати, у меня есть вообще идейка, может быть, реально сделать какое-нибудь видео или даже стрим, скорее даже стрим я, вероятно, сделаю про вот как раз такие попытки чем-либо заменить Ricoh GR, то есть вот именно полноценный компакт с фиксированным объективом, из чего можно попробовать его собрать хоть какой-то минимально приближенный аналог. Ну, после всех этих мытарств я долго искал что-то вот такое вот себе на каждый день, и все же сдался и купил себе на Новый год GR3, ну притом не простой, а даже Street Edition, который такой асфальтового цвета с оранжевым колечком, очень прикольный. Но один мой приятель примерно в это же время приобрел для себя GR3X, ну, который в эквиваленте не 28 мм объектив имеет, а в эквиваленте 40 мм, ну, просто он любит
поуже, если вы понимаете, о чем я. Но я вообще-то тоже люблю 40 мм. Вообще в вот моей такой системе координат именно с точки зрения фокусных расстояний, наверное, самые любимые действительно у меня являются это 28 мм и 40 мм, и тут же еще и 135 где-то примерно, да, там 135, 150, ну это чисто для портретиков, пожалуй. Ну вот именно 28 и 40 мм я считаю такими наиболее удобными ежедневными какими-то фокусными расстояниями, на которые действительно удобно вот какую-то рутину снимать, подснять что-то, сделать бэкстейдж, или стрит снять, или еще что-то подобное. И каждый из этих фокусных по-своему хорошо. В общем, короче говоря, я взял у своего товарища этот GR3X на пару недель, чтобы протестировать его, как следует с ним поиграться, подольше его в руках покрутить, может быть, понять что-то, что я до этого не понял, и чтобы вам подробно рассказать про него в обзоре вот в этом. Потому что про GR3X я уже до этого немного коротко рассказывал в одном из видео, где я ходил на очередную там фотовыставку, фотосходку, не знаю, как это даже назвать. Ну, в общем, на стенде Ricoh Pentax я брал уже просто GR3X, крутил, рассказывал про него. Ну, не все смотрели, очевидно, этот ролик. Почему-то подобные ролики информационного характера не набирают так много просмотров, как именно обычный обзор. Ну, давайте сейчас я быстренько покажу его вам в сравнении с обычным GR3 моим Street Edition, и надолго углубляться в управление мы здесь не будем, потому что, в принципе, оно ничем не отличается от обычного GR3. Ну, все то же самое, все кнопки на тех же самых местах, ну, там буквально все то же самое, только фокусное отличается. Ну, смысла долго рассусоливать тут что-то про, собственно, управление, эргономику Ricoh GR3X я большого не вижу, потому что, ну, вот у меня, допустим, есть Ricoh GR3 Street Edition. Они, в общем-то, ничем не отличаются по своему корпусу, то есть они, в общем-то, одинаковые, ну только здесь понятно, что цвет другой, здесь асфальтовый, а здесь просто обычный черный, ну не суть. В общем, это я к тому, что на канале есть просто уже обзор на Ricoh GR3, достаточно подробный, длинный, интересный и, наверное, исчерпывающий. Ну, в общем, здесь все то же самое. Все кнопки на тех же местах, все крутилки на тех же местах. Чисто вот визуально, по управлению, по меню, они вообще никаких отличий между собой не имеют. Единственное, собственно, отличие, которое эти камеры как бы разводят немножко в разные стороны, это то, что здесь разное фокусное расстояние. У обычного GR3 это 18,3 мм, что в эквиваленте 28 мм получается, ну, круп-фактор 1,5 здесь. А у GR3X 26,1 мм, что в эквиваленте является 40 мм. В общем, вот и вся разница, вот и все отличия. Не вижу смысла долго распинаться, но так быстренько все равно пробегусь, потому что здесь, ну, не все же смотрели обзор мой на Ricoh GR3, надо все-таки, да, как-то хоть пару слов сказать. В общем, камера супер маленькая, супер легкая, выглядит как обычная мыльница, при этом здесь, конечно же, APS-C сенсор, при этом здесь матричный стабилизатор присутствует. Лежит в руке прекрасно, как бы ты ее ни взял, как бы ты ее ни держал, как бы ты там вообще ее не пользовался, в любом положении она лежит охуенно, просто прекрасно. Ну, то есть, я не знаю, вот с точки зрения именно удобства использования, она, ну, просто практически само совершенство. Кнопка спуска большая, продолговатая, такая вот мягко нажимается. Кнопка включения маленькая, находится вот здесь, то есть у тебя все сразу рядом, включил, выключил. Крутилочка одна здесь спереди есть. Ну, собственно, здесь, допустим, у меня сейчас приоритет диафрагмы стоит, соответственно, диафрагма переключает это. Сзади джойстик вот этот adjustment двухпозиционный. Ну, он, во-первых, кнопка, да, кликабельная, то есть можно вызвать быстрое меню, то есть настроить там дисплей, яркость файла, формат. Там. Ну, тут сюда можно на самом деле закинуть все что угодно вот в эту менюшку из обычного меню, собственно, да. У меня дисплей выключен, я забыл, что я там фоткал стрит, выключил просто дисплей, да, как бы не глядя фоткал. Ну и также здесь есть то же самое меню, что и у GR3, с пиктограммами рядом, то есть на каком бы языке оно ни было, скорее всего, будет и так понятно, о чем речь в этих пунктах.
Меню огромное, прекрасное, удобное, ну, прям очень много всего, не знаю, лазить по нему смысла тоже, опять же, не вижу. В нем интересно ковыряться, то есть там можно на час спокойно залипнуть в этом меню. Ну, еще, да, колесико вот это проблемное, которое у GR 3 было, оно здесь также имеется, но вроде как у GR 3X эту проблемку решили, что оно просто люфтило иногда со временем, начинало люфтить. Тут вроде как-то оно, что ли, потуже стало, как-то получше. Ну, у самых последних вот этих джаров мне не нравятся только две вещи, наверное. Это то, как расположено штативное крепление, то есть оно смещено от оптической оси. И опять же, если ты нацепляешь сюда какую-то площадку, то у тебя тогда не открыть батарейный блок. И, собственно, здесь же у нас в батарейном блоке скрывается вторая проблемка. Это достаточно маленькая батареечка. Она прям миллиписечная, 1350 мАч вроде бы, казалось бы, довольно дохера. Но так как здесь есть стабилизатор, так как ну, это все-таки мощная, крутая, супер охуенная камера, жрет она эту батарейку просто очень быстро. Ну, кадров на 200-250 ее, в общем-то, хватает. Благо, хотя бы камера может заряжаться по пауэрбанку достаточно оперативно. Тут есть разъем USB Type-C, других разъемов тут нет, только вот Type-C спокойно заряжается от пауэрбанка, ну, минут там за сколько-то. В общем, не то, чтобы я сильно страдал от того, что батарейка здесь дохленькая, но все же надо отметить, что она действительно дохленькая. Итак, ребята, я хочу напомнить вам также про ссылки важные в описании. Там, например, есть ссылочка на мой телеграм-канал, где я выкладываю фотографии в нормальном разрешении, которые были, допустим, применены в этом обзоре. Можно будет их хорошо, там, детально поразглядывать, то есть прям скачать, посмотреть, попиксельно понадрачивать на них. Также в описании есть ссылки на мои соцсети, там какой-нибудь запрещенный, там, сатанинский, ужасный, вообще кошмарный Инстаграм присутствует, в который я не так уж часто, на самом деле, что-то заливаю, потому что сейчас не очень удобно это делать через VPN. Но также там есть и богоугодный православный ВКонтакте, там моя группа есть, туда можно тоже залетать, туда я фоточки все-таки выкладываю почаще. А также там есть ссылки на мой Boosty и на Donation Alerts, где можно меня финансово поддержать, потому что, ну, это очень важно, реально сейчас поддержка канала, именно финансовая, потому что никакой монетизации на YouTube сейчас для русскоязычного блогера не может быть и вообще ее не присутствует, она полностью сейчас исчезла, и не нужно объяснять, что я уже второй год ебашу просто на чистом энтузиазме, просто по приколу, потому что мне это нравится, потому что мне это интересно, я хочу с вами поделиться какими-то своими там впечатлениями, информацией новой и просто с вами, да, как-то пообщаться. В общем, я трачу на это время и делаю это все бесплатно. Поэтому, если есть желание, возможность, какие-то скромные суммы там задонатить, то переходите по ссылочкам в описании. Ну, давайте вернемся к камере все-таки к нашей. У Ricoh GR-TX абсолютно такая же матрица, как была установлена и в обычном GR3, те же самые 24 мегапикселя. Такая же абсолютно прекрасная, замечательная матрица была установлена и в хороших зеркальных камерах у Pentax, в K70 и в KP. Очевидная матрица производства Sony, она с хорошим, реально солидным для кроп-камеры динамическим диапазоном и с очень хорошими показателями высоких ISO, то есть там шум довольно-таки умеренный даже на очень высоких ISO. Ну, давайте будем двигаться по порядку. Начнем, как обычно, мы с резкости и детализации. И с этим здесь абсолютно полнейший порядок, потому что объектив, ну, резкий, я не знаю, там просто сумасшедший резкий как понос. Ну и, конечно, с такой вот прям запредельной резкостью может возникнуть опасение такое, что у тебя появится на картинке муар. И действительно, можно иногда в некоторых особо сложных ситуациях получить муар. Это супер редко может происходить. У меня практически никогда этого не было. Но я, в принципе, такое, наверное, что-то в каких-то решетах там вдалеке мелко повторяющихся особо не снимал. Ну, в общем, имейте в виду, что муар там можно словить. Да и сейчас в некоторых конвертах его можно просто вообще и так подавить.
Но в целом, если вас прям страшит муар, вы опасаетесь каких-то вот этих вот разводов на каких-то мелких структурах, типа ткани там какой-нибудь у пиджака, еще чего-то такого, то вообще no problem. В камере есть встроенный эмулятор антиалязинг фильтра, вы включаете эту функцию, и у вас матрица, которая в электромагнитном поле находится, она просто делает небольшие колебания на субпиксельном уровне. Картинка, да, чуть-чуть теряет, может быть, детализация от этого, не знаю, я не пробовал, я просто вообще этот функционал никогда не включал, но на многих камерах Pentax это присутствует. Как только они убрали сглаживающий фильтр с матрицы, сразу же появилась вот эта вот возможность эмулировать его. Ну, у меня обычно всегда в целом все хорошо, потому что я картинки прям уж там супер попиксельно стараюсь не разглядывать, и даже если где-то там муар у меня вылезет, мне в глаза особо не бросается. Короче, у меня все было в порядке. Вот недавно я как раз вот по весне был на даче, там вышел ранним утром, пошел и поснимал разных пейзажиков, чтобы вам показать, какая там может быть классная детализация. И обратите там внимание, да, посмотрите там веточки, всякие там кора, не знаю, шишечки, иголочки, вот это все. Просто замечательно выглядит. Никаких особо там намеков на то, чтобы муар полез, нет. Ну и, естественно, на эту камеру можно не только балдежные какие-то пейзажи снимать, но здесь есть, так же, как и в стандартном Ricoh GR 3, хороший, солидный такой макрорежим, который позволяет с очень близкого расстояния сфокусироваться. Но тут гораздо более выраженная будет бокешечка, потому что все-таки фокусное расстояние поуже. И вообще, в общем, здесь макро действительно на эту камеру смотрится как-то даже поприятнее все-таки, чем на 28 мм, когда ты это делаешь. Микроконтраст у кадров, понятное дело, на высоте. Ну и вообще, как видите, детализация там просто ебейшая. Хроматические аберрации, конечно, имеются, но я их там смог заметить, смог обнаружить только на некоторых кадрах, изредка в особо сложных ситуациях с освещением. Где-то ближе к краю появляются циановые каемочки, но, во-первых, их там реально, они есть, но их просто настолько мало, что, во-первых, их можно и не увидеть даже, и не обратить на них внимания, если не заниматься там уж прям, как я уже говорил, да, по пиксельным каким-то дрочевым. Но в целом их настолько ничтожно там мало, что их легко, в общем, задавить обычным каким-то алгоритмом в конвертере. Ну и отметим, что хорошо, что есть в камере матричный стабилизатор, он трехосевой, занимает практически весь корпус там камеры на самом деле по объему, но зато он позволяет не поднимать без лишней необходимости ISO в каких-то сложных условиях освещения, ну или просто в относительно темное какое-то время снимать на прикрытой диафрагме, вместо того, чтобы ее постоянно расхлебенивать, раскрывать на всю катушку без особой нужды. Стабилизатор, конечно, не уровня такого, как там пятиосевые стоят в каких-нибудь навороченных Олимпусах, но несколько стопов он вполне себе способен скомпенсировать экспозиции. Ну, я в большинстве ситуаций ограничивал его, минимально, чтобы была выдержка, где-то 1/10, на ней прям вот 100% гарантированно у тебя все будет хорошо, никаких там микросмазов ты не получишь. Можно, наверное, выдержку и подольше, на самом деле, там поставить, может быть, и даже до секунды вывез бы в каких-то там ситуациях, но я просто не хотел особо экспериментировать, там
все-таки камера ИИСа позволяет немножко подзадирать. Дальше просто скорее была бы какая-то рулетка, как тебе там повезет, не дрожат ли у тебя руки. Ну и, как я сказал, уже тут можно достаточно смело ИИСа поднимать. До 1600 единиц вообще вряд ли кто-то заметит какую-то разницу прям серьезную в картинке. Ну, картиночка действительно при повышении ИИСа до 1600 единиц практически никак не видоизменяется, не деградирует. Ну, яркостный шум, да, присутствует, но он довольно разрозненный и не собирается в какие-то комки, цвета никак не искажаются при таком повышении. Ну, а потолком удобоваримой какой-то картинки для Ricoh GR3 или GR3X, что они с одинаковыми матрицами, с одинаковыми процессорами, я считаю все-таки 2500 ISO. Выше 2500 лучше не поднимать, потому что дальше, как я заметил, ну, чисто на глаз на самом деле, прям видно, что картинка начинает замыливаться из-за того, что там присутствует неотключаемый шумодав, который, ну, нельзя в меню, у меня там, например, выключено шумоподавление, но он сам все равно процессор, короче говоря, пытается шум задавить уже насильственным путем. Я таких обманных маневров не люблю, лучше уж, например, выдержку удлинить и все-таки сохранить какие-то детали, или пускай картинка будет даже чуть шумнее. Поэтому обычно авто ISO я ограничиваю в каких-то суперсложных уж условиях, где прям максимально надо постараться что-то снять. 2500 ISO, если более-менее какое-то все вокруг на расслабоне, хоть какой-то свет имеется, то 1600 единиц – это вот максимум, который нужно выставлять. Ну и все равно, если ты более-менее вменяемый и как-то управляешь немножко ситуацией и понимаешь, когда надо снимать, когда не надо, то просто практически никогда тебе не понадобится ISO поднимать и так. Динамический диапазон у камеры отличный, тянется картинка просто замечательно, информации полно и в светах и в тенях, но понятно, что все-таки смещено здесь, ну, смещен динамический диапазон немножечко в сторону теней, поэтому в особо сложных каких-то ситуациях, где может быть что-то выбито, лучше слегка недоэкспонировать и потом уже на постобработке просто немножечко тени на стопчик другой подтянуть. С равами на Ricoh вообще работать сплошное удовольствие. Во-первых, они потому что в DNG, универсальном формате, который открывается абсолютно любым конвертером. И файлы эти гибкие, и ты можешь делать с ними практически все, что угодно. Вообще какие-то невероятные там вещи. И не бояться, что у тебя вдруг где-то произойдет какая-то деградация, какие-то полезут артефакты или еще что-нибудь такое. Цвет из камеры, как и в обычном GR3, достаточно спокойный, нейтральный, с ним тоже очень приятно работать, потому что сразу же камера делает тебе картинку такой очень спокойной, без каких-то серьезных перекосов, без какого-либо усиления каких-то тональностей или еще чего-то такого. В общем, автоматический баланс белого, он, во-первых, очень тонко настраивается, можно там под себя все что угодно накрутить, ну, во-вторых, он по умолчанию очень тоже спокойненько себя ведет, никуда его там не уносит, можно смело поставить просто автоматический режим и не париться. Ну, а дальше ты уже по вкусу сам потом на постобработке настроишь, как тебе надо саму картинку, благо файлы, как я уже сказал, очень гибкие, можешь делать с ними все, что заблагорассудится. В JPEG я снимать небольшой любитель и вообще редко использую когда-либо JPEG, но в Ricoh они стабильно хороши, всегда прекрасны. Там очень приятные профили есть, которые можно также глубоко настроить под себя. И когда мне очередной дурачок какой-то начинает говорить про то, какой замечательный JPEG из камеры у Fujifilm, я, конечно, слушая этот наивняк, могу только как бы ехидно ухмыльнуться, потому что реально крутые JPEG присутствуют
в Ricoh GR. Но нравится мне там все-таки два таких варианта. Один поспокойнее, а другой более жесткий. Ну, который более жесткий, я думаю, вы понимаете, о чем я говорю. Это High Contrast Black and White, где просто действительно выключен контраст, иногда бывают даже проваленные тени или выбитые цвета, но выглядит реально прикольно. Ну, в общем, выглядит это так, как будто кто-то высокочувствительную черно-белую пленку очень небрежно проявил, и в некоторых сюжетах это действительно выглядит уместно и даже красиво. Можно, например, RAW плюс JPEG поставить и иногда по приколу с этим поиграться. Иногда бывает действительно очень классно, камера прям сама выдает что-то интересное. Ну, для каких-то чуть более спокойных, каждодневных вещей мне нравится у них профиль негатив фильм. Он действительно похож на такую старую классическую какую-то негативную пленку. Но не так он выглядит, как классик негатив у Fujifilm, к примеру. Да? Там все-таки закос такой скорее под Fuji Superio у них. Ну, собственно, Fuji косит под свою собственную пленку Fuji Superio. А у Ricoh GR все же, наверное, чуть более старый такой негатив, скорее похож на какой-нибудь древний тепленький такой Kodak Color, годов так из 50-х, 60-х, вот примерно вот такой вайб оттуда идет. Ну, еще раз повторю, не забываем, да, что каждый из этих вариантов и каждый из этих профилей, он очень гибко настраивается, можно там накрутить вообще какие-то сумасшедшие вещи и добиться очень необычных результатов. Вообще в интернете полно разных рецептов, вот таких вот с закосами под разные пленочки, и люди, в общем, этим развлекаются, почему бы и нет, но я все равно предпочитаю снимать в RAW, мне гораздо удобнее редактировать картиночку прям досконально самому. Ну, мне так просто больше нравится, так интереснее. Ну и давайте финализировать. GR3X – это прекрасная, замечательная, великолепная камера. Она достойно дополняет вот эту современную линейку компактных Ricoh. И 40 мм это тоже замечательное, удобное, не очень затасканное фокусное расстояние. Единственное, что в GR3X может расстраивать, это те же самые маленькие недочеты, маленькие проблемки или маленькие компромиссы, которые были также и в обычном GR. Во-первых, это скудная достаточно батареечка, которая сама по размерам мала, по объему мала, и с ней много фоток ты не сделаешь. 200-300 фотографий, наверное, с одного заряда можно сделать. Это очень немного по современным меркам, и решается эта проблема двумя способами. Один из них – это купить себе горсть таких батареек, что дополнительно накладно все-таки, но там не такие уж сумасшедшие суммы по сравнению с стоимостью самой камеры. Ну или второй вариант – это постоянно ее подпитывать от пауэрбанка. В данном случае у нее USB Type-C, который позволяет от пауэрбанка ей питаться, что вообще не проблема, я часто этим пользуюсь. Автофокус у камеры не самый шустрый на свете. Здесь, конечно, уже гибридная система фокусировки, там и фазовые датчики на матрице присутствуют, и контрастный фокус также применяется, и там новые режимы фокуса с каждой прошивкой добавляются. И в общем он, да, с прошивками стал пошустрее, чем когда был в 2018 году у обычного еще GR3, когда я его использовал. Действительно, там фокус на сегодня подулучшился, но он все равно не дотягивает до каких-то современных реалий, до современных камер тех же там Sony, Canon с их там невероятными просто скоростями. Но опять же, проблема фокуса тоже, в общем-то, решаема. Если ты что-то не шустрое и не быстрое и не динамичное снимаешь, то вообще как бы похер. Но если тебе нужно что-то снять динамичное, но условия все же несколько предсказуемы для тебя, то ты можешь использовать просто режим Snapshot, который также прекрасно подходит и для стрит-фотографии. Я например, стрита на GR3X тоже поснимал в снапшот режиме. Да, кое-где у меня есть промахи, но там, во-первых, промахи небольшие, и в большинстве случаев они допущены не камерой, а я скорее там тупанул, просто немножко не рассчитал, где мне нужно глубина резкости, чтобы была.
Да, для стрита GR3X тоже подходит, но мне все же больше нравится обычный GR3 использовать для таких целей, ну, потому что там все-таки эквивалент фокусного расстояния пошире, побольше всего можно захватить, поближе нужно находиться к объектам съемки, и, ну, и глубина резкости, опять же, пошире, проще попадать куда тебе нужно. Ну, что еще также расстраивает, не конкретно в самой камере, да, а вообще в целом в поведении компании Ricoh Pentax, это то, что они не спешат анонсировать новую модель в линейке Ricoh GR, потому как ранее между моделями новыми в линейке проходило, ну, там, примерный цикл там, 2-3 года, ну а на сегодня уже прошло 6 лет с момента выхода GR3, и Ricoh выпускают там, ну, GR3X вот вышел, да, это действительно новая камера, потому что здесь новый объектив, но со всей той же самой начинкой, по сути, как бы здесь только объектив поменялся. Ну и также они выпускают кучу каких-то Special Edition версий, там Diary Edition, вот у меня Street Edition, еще там какие-то варианты. В общем, это, конечно, все замечательно, но хотелось бы увидеть новую камеру с новой матрицей на 26 мегапикселов от Sony, с обратной засветкой, возможно, с улучшенным каким-нибудь фокусом. Матрица эта, кстати, прекрасно себя показывает в Pentax K3 Mark III. Она просто, наверное, самая лучшая и самая круто настроенная, которая есть вообще сейчас в APC-сегменте. Но пока что тишина. Вместо этого Ricoh недавно представили, я сначала подумал, может быть, это какая-то первоапрельская шутка, но нет, они реально представили две новых модели, ну, GR3 и GR3X, но с встроенным вместо ND-фильтра мист-фильтром, ну, который такой делает немножко блюрчик, такое размытие, в общем, такой добавляет киношного эффекта. И вот это, конечно, все замечательно, но на самом деле это довольно странное решение, так как заменить ND-фильтр, который у меня, кстати, всегда включен во всех камерах Ricoh в авторежим, чтобы он автоматически накидывался в случае, если затвор не может отработать выдержку. Вообще-то там центральный затвор, в этих камерах центральный межлинзовый затвор находится, который может 1/2000 максимально отработать. Если ты снимаешь на открытой, например, диафрагме, даже если не на очень-то открытой, но охрененно в ярких каких-то условиях, то он просто автоматом отработать не может, тебе надо ND-фильтр накидывать там. И если его убрать, то тогда, ну, человек, по сути, теряет некоторую гибкость в выдержках и в диафрагме в некоторых условиях. И ценой вот этого появления какого-то блум-эффекта, мист-фильтра встроенного становиться таким ограниченным мне бы не хотелось. Странной херней, в общем, ребята занимаются. Лучше бы выпустили хотя бы, ну, может быть, допустим, монохромную версию, потому что у них вот появился же специальная версия K3 Mark III монохром. Могли бы и тогда Ricoh GR3 монохром сделать. Вот это было бы реально интересно. А кому нужен этот обоссанный мист-фильтр, я вообще хз. Ну ладно, будем надеяться, что все-таки Ricoh и Pentax нас в ближайшее время порадуют чем-нибудь еще интересненьким. Не будем на этом всем зацикливаться. Наверняка они что-то там делают. Вряд ли они просто там втихаря сидят и херней занимаются и в носу ковыряют. Понятное дело, что что-то разрабатывают. Ну, скоро, наверное, что-то анонсируют. Дождемся. Ну, я надеюсь, что вам было интересно узнать мое мнение про эту камеру. Подписывайтесь, чтобы не пропустить новые ролики на этом канале. Ставьте лайки, чтобы ублажить алгоритмы YouTube. И также пишите в комментариях, что вы вообще думаете насчет сегодняшней нашей темы. Вот я сегодня про компакты рассказывал. Может быть, у вас есть какие-то на этот счет мыслишки. А я желаю вам хороших снимков. До новых встреч. Пока.